И эта трава зацветает, когда активно кукует кукушка. На Руси ее называли дремотником за снотворное действие. Друзья, здесь все про травы, а я расскажу про кукушкин цвет. Кукушкин цвет оказывает патагонное действие, а также он содержит вещества, разжижающие мокроту, поэтому его применяют при простудных заболеваниях, при болях в горле и кашле, при бронхите и трахеите. Он эффективно борется с бактериями, амебами и грибками, поэтому его применяют при некоторых видах желудочных болей. Его обеззараживающее, ранозаживляющее, кровоостанавливающее действие помогает при кровотечениях и кожных недугах, фурункулезе и чесотке. В Англии им лечат опухоль щитовидной железы. В старину кукушкин цвет называли купальницей и умывальницей, потому что она содержит пенящие вещества. Ею обмывали волосы, чтобы они были шелковистыми, и умывали коров после родов.